Здравствуйте. Да, Степан, здорово, скажи всем. Привет. Сельский будет с вами, да. Сейчас поедем кататься. На природу. На мотоцикле. Мотоцикле. Блять. Эх, какая степанские зады, короче. Там огород степанский. Где гуси, короче. Навозик. Как скажешь. Работает. На скорости будет. На прокачке, блядь. Да. Ветер сильный какой-то. Вот еще мой мотоцикл на. Я сейчас люльку подниму. А? Люльку подниму. Давай, блядь. Я боюсь. Снимешь поднятой люлькой. Держи. Хорош. Я боюсь. Очко поджимается, На пульт, как желе катается, нахуй. Ага.